Слышь, сюда иди, бля. Я уже тут. А знаешь, что тут дом нельзя купить? Да. Машину туда ставить. Уже не тест-драйв, блядь. Тебе нет. Что-то наклейка-то не очень заметна. Да ты нахуй посмотри. У меня же она не выделяется. Она выделяется. У меня не должна выделяться. Да это еще почему? Потому что нахуй я не выделяюсь. А, ты не этот. Ты стадная. Ты охуел. Поехали, заебал. А я не стадное чувство, блядь. Какое у тебя чувство? У меня, блядь, чувство морали. Чего морали? Что? Ребята, вот он, блядь, охуел? Цивилин, блядь. Он нахуй стоит, нахуй, и все. И не едет. Ну-ка, остановился, блядь. На чем? Сынок. На чем он меняет? Да я не вижу. Жопа как у Ниссана. Прощай. Добрый путь. Пиши, прощай и не забывай. Ебать! Ебать! Что? Коров, блядь. Ты чё, Лёв? Нихуя, ты чё, не видел, как я нахуй летал? Нет. Это, блядь, на вас, это на вас с высоты на 100 метров 50 смотрел. Я там с дороги улетел на горочку. Вверх по горочке. Улетел вверх. Я потом посмотрю. Спонтово это раз. Вообще говно. Кто ее придумал? Ненавижу эти извилины нахуй. Мозгу нахуй извилины еще люблю, а тут. Че, заедуешь извилином в мозгу? А? Заедуешь извилином в мозгу? Нет, почему заедуешь? Да нихуя! Вот это он меня толкнул, да. Угадай. Какой урод. Два, три дебилин. Один врезался, другой в него, я начал тормозить, врезался. Ужас, Лёх, да и только. Ну, не кричу. Вас дыхаю. Ну чё, как дела у тебя там? Ну нет, заебись. Всех обогнал. Третий едешь. Четвёртый. Я кто урод догнал, я его взад. Не отвлекаться. Господи, ну что ты тут едешь? Отсюда, сына, не лезь вперед, батьки. Нихера тут такие повороты. Да вообще это пиздец. Успокоил. Не, машины, устойчивость, хуёвый, я замолкаю. На месте. Это ж твой хвалёный Мерс. Он охуенный. Тут
Ему не на таких нахуй дорогах ездить. Тут на этом, на суперкаре, я думаю, нормально будет. Ну или на стриткаре, второго нормально. Точно. На стриткаре нет. Не, на суперкаре еще хуже. На Марс еще хуже по устойчивости. О, чувак. Чей это он? Напугался, что ли? Ёбаный урод, нахуй. Говна жун. Нахуй будет нормальная дорога сегодня? Вообще, походу, не будет. Ёб твою мать! Визы тут всякие. Да ты ебанутый цивилиан. Ничего не говорили, они прям появляются из ниоткуда. Ну нахуй, еще прям в ебло тебе нахуй стоят. Еще эти уебки паркуются, и я, блядь, все нахуй потерял. Управление потерял совсем. Место, блядь, потерял. В жизни. Ужас, блядь. Со мной какой-то пидор едет. Прям в жопу мне дышит. А перед зеленый. Спокойно, спокойно. Управляемые машины. О! На широкую дорогу выехали. Более-менее пошло. Как люк дела? Да хуя. Еще не обогнал, что ли? Так, блядь, нихуя он там уехал. Вы бесит, нахуй. Эти паркуются, эти нахуй дебилы появляются. Завели мы? Да ебаный ты урод, нам. А, что на это просто? Завели, нахуй. Ой, дорожка жесть. Не на Марс. Мне прям напоминает NFS Underground 2. О, да, это помнится. Я 8 на 12 километров, ёбаный брат. Это как я вчера, и ты меньше отстал. Да, уходил вообще в офис. Машина стоит, а я ушел. Нормально. Ты чё, за 30 секунд, там 10 километров, ты летишь, да? Ехал, блядь, первым, нет, у нас тут уйти, блядь. Ну я прям с тобой ехал. Пошли мультики нахуй, чё? Я маме нахуй, да. Не скажу тебя. Тебя вообще подставили просто. Пиздец. Я бы обиделся, честно. Мне кажется, это... Проблема с подключением. Проблема с подключением. У меня всё нормально, алё. У меня только игра... Проблема с подключением. У меня всё нормально, алё. У меня только игра зависла. Вообще, меня показали, что проблем у тебя был. У меня просто игра зависла. Хотя ты в скайпе у меня это говорил. Я думал, что тоже. С компом. Она хоп на месте встала и все. Проблема с подключением, у меня тоже просто игра зависла.
только там ошибка еще вылезла. Что проблема с подключением. Ожидание игрока не такого. У меня такое вообще в первый раз. Но благо это не комп завис, а игра. Я уже думал, что это с компом случилось. Так у меня в тот раз мы отцепились. Жесткий отцепился, заебись. Заработал. Красавчик. Да я, блядь, еще обосрался. Ну, пиздец, нахуй. Поиграл. Поиграл. Обидно было то, что нахуй похуй купить. Ты купим нахуй новый. А все качать нахуй за. Идти контоши нахуй. Все скидывать, как он у меня. Да ебаный ты дебил нахуй. А, боже, я его сбил. Он нахуй еще бортуется. Цивилин же. В мою же сторону, блядь, едет на меня. Он недоволен, Лёха. Ты был... Оплати страховку. Ух ты ж. Мама, оплатит. Мама. Мама, ты не мама. Поди, мама-то за рулём-то и едет. Ну и похуй, блядь. Сына платит. Сын охуеет, наверное, когда это увидит. Ой, блядь, заебись цивиль, нахуй, помог хоть раз, блядь, сбил с другого. Ой, блядь, что-то я засмотрелся на восьмое место. Оно ж на 10 километров отстает. Даже я меньше. Просто стоя на месте, блядь, можно это меньше отстать. Вот, ты всех обогнал, красавчик. Но уже. Я только сейчас заметил. Еду, наслаждаюсь пейзажами. Наконец-то боль Минской дорога. Но вообще хорошая дорога пошла. Да, точно. Не обманываешь, что ли? Не-не-не, нисколько. Да, ну, эти машины появляются прям в самый нужный момент. Пиздец. На повороте. Только в поворот входишь, и прям по траектории вон хоп появляется. Сверху появится. Из ниоткуда. Давай, 400 кило. Ага, там поворот сейчас будет. Все, что ли? Ну, не знаю, я от тебя секунд на 15 отставал, должен успеть. Ебаная игра не фриз, боже. Что-то уже не на 15 секунд. Ну, я далеко, кстати, улетел от тебя. Не успеешь? Ну, до кого я успел? О, красавчик, Лёха. Выпьем за это. Выпьем за любовь. Оба. Сколько? 33 тысячи ровно, блядь. У нас еще есть 4 тысячи. Еще есть? Поехали.